Всем привет! Сегодня я хочу поговорить с вами про кашель у детей. Кашель – это не диагноз, кашель – это симптом. Причинами возникновения кашля могут служить разные факторы, например, аллергический компонент, например, заболевания лор-органов, заболевания органов желудочно-кишечного тракта, заболевания сердечно-легочной системы, инородное тело и также ОРВИ. Наиболее частыми встречающимися причинами возникновения кашля у детей являются вирусные инфекции. Про них мы сегодня и поговорим. Как же лечить кашель? Наиболее часто волнующий вопрос для мамочек. Самое важное – это обильное питье. Также симптоматическое лечение, то есть если есть насморк, мы лечим насморк, очищаем нос с помощью солевых растворов. Если болит горло, есть першение в горле, мы проводим местное симптоматическое лечение горла. При воспалительных заболеваниях дыхательных путей с образованием мокроты рекомендую растительный препарат бронхипред, разрешен к применению детям с 2 лет. По показаниям можно проводить ингаляцию через небулайзер, и также по показаниям назначаются антибиотики. Главное, не занимайтесь самолечением, обращайтесь к врачу. И помните, кашель – наш друг. Кашель – это защитная реакция организма. Будьте здоровы!